Во время Второй мировой войны, в Советском Союзе, воспользовавшись военной суматохой и тем, что мужское население находилось на фронтах войны, отстаивая защиту Советского Союза от войск вермахта, руководство СССР осуществляет свои дьявольские планы по лишению Родины и выселению со своих земель целых народов, в числе которых были и ингуши. Оболганные и оклеветанные депортированные народы оказались на грани выживания из-за невыносимых условий, нехватки продовольствия, сурового климата и многих других негативных факторов. Более того, представители репрессированных народов оказались изгоями на чужой земле, которая тем не менее приняла их из-за добродушия проживавших там казахов, русских, украинцев и многих других народов. Также депортированные народы были лишены элементарных прав. Выход за пределы населенного пункта карался 25 годами каторжных работ, им запрещали получать образование, занимать административные должности, всячески ущемляли, угнетали. Ограничения не обошли и спортсменов, которых не допускали ни к каким соревнованиям. Один из них – ингушский боксер Борис Аушев, который, несмотря на запрет и жестокое наказание за участие в спортивных турнирах, осмелился не только поучаствовать, но и успешно выступить на соревновании по боксу. Это была сенсация. В 1949 году Борис Аушев, спецпереселенец, становится чемпионом Казахстана по боксу среди молодежи. Когда в местной газете вышла информация о том, что первое место завоевал спецпереселенец, всполошились все службы НКВД Казахстана. Кто допустил его к соревнованиям? Как такое могло случиться? Наказать всех виновных по всей строгости закона. Таков был приговор. Чудом сурового наказания, которое грозило многим, удалось избежать благодаря вмешательству высокопоставленного кремлевского чиновника. Да, для того времени это действительно была сенсация, и не потому, что ингуш взошел на пьедестал, мужеством и силой духа ингуши отличались во все времена, а потому, что в 1949 году они, как депортированные, еще находились под статусом спецпереселенцев. А это не только ограничения в получении ими руководящих должностей на всех уровнях, но и разного рода запреты на образование, на продвижение в спорте, культуре и на многое другое. Кроме того, спецпереселенец, отлучившийся за пределы места своего проживания без специального разрешения комендатуры, нес ответственность в уголовном порядке. Боксом юноша стал заниматься еще до депортации. 13-летний Борис увлеченно занимался в спортивной секции в Грозном, где школа бокса была на достаточно хорошем уровне. Для сравнения, Акмолинск представлял тогда собой захолустье. На весь областной центр была всего одна секция бокса, которую возглавлял Асылхан Жумабаев, известный в те годы тренер. Бориса он заприметил сразу. Мальчишка-спецпереселенец подавал большие надежды. У тренера насчет него были далеко идущие планы. И вот, после нескольких лет занятий, именно Бориса он выбрал представлять область на соревнованиях в Алма-Ате, где проходил турнир. Но вести его было решено тайком, поскольку специальное разрешение комендатуры, без всякого сомнения, ему бы не дали, поскольку стоял негласный запрет на любое продвижение детей депортированных. Ну и спортивные функционеры повезли спецпереселенца Бориса Аушова без соответствующего разрешения. Это было уголовно наказуемо, однако тренеры не рассчитывали, что 18-летний боец возьмет сразу же такую высоту. Они хотели лишь испробовать дух бойца, а в соревновательном турнире такого серьезного значения. После победы Бориса, информация об этом достижении, вместе с фотографией, попала на страницы республиканских газет. В комендатуре тут же всполошились. Отец долгие годы вспоминал эту свою первую победу, говорит его сын Мухарбик, которой он, победитель, не мог не то чтобы нарадоваться, а должен был чувствовать себя, в прямом смысле этого слова, уголовником. Такой, говорил, ажиотаж развернулся вокруг этой истории. Просто так бы не отвертелся. Но от тюрьмы его спасло то, что это была первая в истории акмолинского бокса победа, и руководство города, да и всей области просто не могло допустить, чтобы чемпиона посадили. К тому же поговаривали, чтобы отстоять честь Акмолинской области, мол, пришлось подключить высокопоставленного кремлевского чиновника. Благодаря неизвестному покровителю спорта, чье имя осталось в тайне, Борис избежал наказания.
Но эта история дала однозначно понять подающему большие надежды спортсмену, что путь ему в большой спорт, как говорится, заказан, а о чемпионских лаврах остается только мечтать. По совету тренера, кстати, который тоже был спецпереселенцем, немцем по национальности, он переключается на тренерскую работу, а ему в это время было всего лишь 19 лет. Тяжело, конечно, было отказаться от соревнований перед самым разбегом. Но на тот момент по-другому просто нельзя было. Вскоре времена изменились, с годами стал ослабевать репрессивный прессинг властей. Борис стал совмещать тренерскую деятельность с собственными выступлениями на спортивных площадках. В те годы это было довольно распространенным явлением. Бокс оставался любимым видом спорта Аушова. Его знаменитая победа на турнире среди молодежи Казахстана в Алма-Ате в 1949 году стала своего рода легендой. Передать эмоции, которые испытывали ингуши в те годы, словами невозможно. Эту новость передавали из уст в уста, из дома в дом ингуши и чеченцы, калмыки и балкарцы, все репрессированные народы. Эта победа стала всеобщей. Она стала маленькой надеждой на то, что послабление к репрессированным все же началось, хотя до реального освобождения было далеко. Еще был жив Сталин. И вот 1956 год. После смерти Сталина и разоблачения культа личности депортированные народы вздохнули. Повеяло ветром свободы. Победа боксера не заставила себя долго ждать. В 1956 году первое место по боксу на 6-й областной спартакиаде. В 1964 году мастер спорта Борис Аушев и его семья возвращаются на родину. Он и здесь продолжил свое любимое занятие. Вырастил целую плеяду достойных спортсменов на славу большой и малой родины. Он был не только тренером, но другом и мудрым наставником для многих поколений спортсменов, не раз поднимавшихся на пьедестал спортивной победы. В годы Первой чеченской военной кампании Борис Магомедович не покинул Грозный. Он оставался там до конца. Выстоял, но не выдержало сердце. Он ушел из жизни в декабре 1998 года. Похоронили его в родовом селении Базоркино.